Радіо Запоріжжя продовжує роботу. В эфире програма «Перспектива», вироблена на державне замовлення. Перед мікрофоном Артем Джибко. Витаем. Згідно з вимогами президента України Віктора Януковича, з 1 червня у всіх містах обласного значення були відкриті центри надання адміністративних послуг. Наш регіон не став винятком. Про це під час прес-конференції повідомив заступник голови облдержадміністрації Петро Гончарук. За його словами, в нашому районі працює 105 тисяч приватних підприємців. У обласний бюджет надійшло 24% коштів від загальної суми податків і зборів діяльності підприємців малого та середнього бізнесу. Поэтому ця сфера деятельности является неотъемлемой частью экономического развития области. Однако в часом дуже очень часто изменяются законы, которые касаются предпринимательской деятельности. Я хочу сказать, что на последние два года, последний год очень много новых законопроектов, которые делают для бизнеса благоприятные условия. Последний закон, подписан президентом о проверках, что проверку в случае нарушений выявлены контролирующие органы, они не имеют права закрывать бизнес до решения суда. Три месяца переходной период, чтобы несли изменения в законодательные акты, и теперь никто не может оштрафовать после вступления в закон или закрыть предприятие, если не будет решения суда. Это первое. Сегодня президентом Верховной Ради зарегистрирован новый закон снижения старых согласований, которые отменяются. И он в Верховной Раде чистится как безотлагательный. Поэтому убирается еще много норм закона, там, где лицензии требовались, сегодня они будут отменены. Поэтому я думаю, что вам это интересно, и нужно довести до бизнеса. Ну, и есть еще одна очень форма хорошая. Сегодня мы подаем Министерству экономики первый этап проекта бизнеса, в котором предусмотрено следующее, что если бизнесмен или малое или среднее предприятие открывает новый вид производства или модернизирует то производство, которое есть, при этом вкладывает 3 миллиона гривен и организовывает не менее 150 рабочих мест, то он с 13 по 18 год освобождается от налога на прибыль. То есть ставка налога на прибыль 0. С 18 по 22 это ставка 8% и так далее по мере ведения бизнеса. Если малый или средний бизнес представляет проект до 1,5 миллиона и организовывает 25 рабочих мест, то для него тоже нулевая ставка налога на прибыль и такая же процедура. Кроме того, предусмотрено льготные таможенные услуги. И на НДС выдается вексель. Мы сегодня подаем первые 12 проектов. По сельскому хозяйству там порядка 4 проектов. Крупный бизнес у нас 4 проекта подает. И по малому бизнесу у нас тоже порядка 4-5 проектов. То есть это первая, это значит, ласточка. Мы эти проекты подаем. И они должны пройти процедуру, У нас їде наш представитель п'ятниці, буде захищати ці проєкти. Але для бізнесу ми делаємо об'явлення, що, пожалуйста, ласка, готуйте проєкти, які реальні, які можна в життя, віддавайте нам і ми будемо їх далі предлагати. Згідно з постановою Кабміну, уряд готовий фінансувати проєкти під 10-12% річних. Однак, як запевнив Петро Гончарук, цих проєктів дуже мало. Тому обласна влада готова допомагати підприємцям. Я хочу сказать территориям, что вы в этом направлении не работаете. Поэтому вам задание записывайте, собирайте бизнес, мы вам информацию дадим, предлагайте, учите, организовывайте семинары. У нас есть кому проводить семинары, приезжайте сами на семинары, не тратьте время на текучку, потому что текучка всегда затягивала и будет затягивать. Кто-то должен работать на перспективе. Потому что, если не будем работать на перспективу, то звонки «дайте бюджетных денег», они не помогут вам. Потому что у меня начинается день «дайте денег бюджетных», «дайте денег бюджетных» на то, на другое, на третье. Если мы не будем привлекать дополнительные ресурсы, то мы же ничего не получим. В травне этого года на сессии міської ради было принято решение про створення на базе дозвільного центра центру, центру административных послуг. Наразі в ньому працюют 23 людины, зазначив заступник Запорізького міського голову испытания діяльности виконавчих органів Валерий Эделев. При центре работает так называемая юридическая клиника отделение банка. Планируется открытие почтового отделения Запорожской дирекции Укрпочта. Проведены уже предварительные переговоры. И для удобства посетителей в центре оборудована электронная система регулирования очереди. В наличии есть терминал и монитор, через который посетители могут получить всю информацию об админуслужбе. Центр имеет свой собственный сайт, на котором размещена информация о самом центре, его графике работы, контактные данные, информация об административных органах, информационные, технологические карты, формы заявления и бланки. Сегодня с центром сотрудничает порядка 19 административных органов, 15 из которых являются региональными, то бишь областными, а 4 городские. Через центр предоставляется около 60 видов услуг административных и пока документов разрешительного характера. Фактически центр имеет статус областного, так как в большинстве случаев более 90% предоставляются админуслуги услуги областных региональных органов. Ежегодно в Центр обращается более 17 тысяч заявителей. Кроме документов разрешительного характера, Центр сегодня располагает и может дать информацию фактически обо всех админ-услугах, которые предоставляют органы местного самоуправления. В том числе и администрации, служба по делам семьи и молодежи, регистрационные органы, все более 70 услуг, кроме И На сегодняшний день реализация положений закона Украины об административных услугах связана с рядом проблемных вопросов. Одним из которых является отсутствие ряда нормативных актов которые должны были быть приняты на центральном уровне. Главным является отсутствие утвержденного Кабинета Министра Украины перечень административных услуг органов исполнительной власти, которые в обязательном порядке должны предоставляться через Центры предоставления административных услуг. После принятия этого перечня я могу гарантировать, что будет внесено рассмотрение городского союза перечень услуг, органов местного самоуправления, потому что проведена уже достаточно большая работа в этом направлении, именно подготовительная работа и при принятии согласованного решения, которые будут выдаваться исключительно через центр. Так как в этот перечень, судя по всему, войдут услуги регистрационной, миграционной служб, агентства земельных ресурсов, автомобильной инспекции и некоторых других органов, объемы работы центра будут увеличиваться в разы. По в этом направлении мы тоже уже работаем. Мы дали запросы во все администрации, дали примерное представление, что из себя должны представлять эти помещения. Они отрабатывают, рассматривают помещения, где их можно взять, начинают готовиться к этому вопросу.